Живете в Хатынгряхе, да? Да. У меня там дача есть. Как вам вообще последнее? Добираться тяжело? Так, раньше, можно сказать, было, что очень трудно, потому что очень много, в то время еще девятка ездила, это было давно. В данное время у нас курсирует автобус 25-й маршрут. Он, получается, ездит, там у нас конечка, получается, можно сесть со стороны Московского и со стороны кинотеатра Центрального. То есть улучшилось. Ага. А также, конечно, могу сказать, что насчет интервала, да, немного хворает у них. Но все-таки, конечно, есть, что улучшение есть. Улучшение есть, да? Да. То есть, что бы вы хотели пожелать вообще я бы хотел пожелать, чтобы нашим Хатынгряхе дорогу сделали. Потому что не только это мои пожелания, я так думаю, что пожелания самих автолюбителей, самих жителей этого района. И не только. А также хотелось бы тоже от себя чисто тоже теплую остановку. Как в нашем в центре очень, ездя в центре, заходил очень тепло, хорошо. Это в зимнее время, потому что бывают такие случаи, что зимой, это именно имеется в виду многодетные семьи там тоже стоят. Но в целом у вас более-менее улучшение есть. Ага. Я живу в Мархе, уже давно, 10 лет живу в Мархе. Так получилось, что дом у нас немного дальше отдален, и поэтому всегда очень было трудно добираться на автобусах. Приходилось мне на 2 автобусах добираться. И сейчас работаю я в центре, и поэтому с пересадками. Пересаживаюсь я на Белом озере. И хочу сказать, что очень удобно стало, что там появилась теплая остановка. Раньше, когда дети учились дети в 30-й школе, мы стояли очень долго и не могли дождаться автобуса, в тумане не видно, это очень сложно. Просились в киоск, который там был продуктовый, а сейчас очень удобно. Стоишь в теплой остановке, там информационное табло, пожалуйста, посмотрел, вышел, не надо ждать. Я думаю, что людям очень удобны эти теплые остановки. Я просто желание мое, и хочу этого, чтобы в Мархе теплые остановки тоже появились там, где они необходимы. И просто даже появились те остановки, которые людям необходимы жизненно. Пусть они будут не теплые, пусть они будут простые, как раньше, но они там должны быть, потому что людям они необходимы. Очень хочется мне. С движением автобусов сейчас, конечно, стало лучше намного. Да, интервал. Потому что, сами знаете, климатические условия у нас очень суровые, и даже 5, 7, 10 минут для нас иногда бывает очень сложно стоять. Поэтому сейчас очень, хорошо, да, по интервалу у нас, сейчас проблем сильных нет. Самое главное, чтобы комфорт людям, стало комфортнее людям. И теплая остановка – это одна из составляющих. И вообще будущее за теплыми остановками в нашем городе Якутске. Я живу по Намскому тракту 13 километров, СПК «Солнечный». И со времен Михальчука или Филипповича я все время, мы раньше ходили за километр со 109-го, это километр до моего дома, со всеми сумками, со всеми этими ходили пешком до дома, СПК «Солнечный» живу. И со времен Михальчука, Михальчук вообще слушать не хотел, Заболев вообще, он от меня убегал, вообще даже не понимался этот вопрос. А когда избрали Алексея Сергеевича, я сразу побежала со своим вопросом к нему. И он меня поддержал, правда сказал, что тяжелый вопрос будет, но благодаря именно ему 4-й год уже ходит 111-й автобус.
хватая люди. Раньше такой круг делали, в тех участках столько народу работает. Это, считайте, 109-й круг, целый круг, и обратно в тех участках, чтобы на 2 автобусах люди добирались. И вот в речном училище что-то очень много народу учится тоже. Я же слежу. 202-й микрорайон заезжает, вообще прекрасно. Люди благодарны и вот, видимо, не знают. И то, что вот ходила вот до прошлого лета, нормально было все. И нынче вот в связи вот этим с автобусниками, 15 автобусов сняли, и нынче меньше стало. Но все равно мы рады, мы прямо держимся и благодарим Арсения Сергеевича за то, что такое добро. И я вот всем рассказываю. В данное время у нас вот начал ходить автобус номер 9. Он нас устраивает. Вот, буквально я могу сказать такое. Вот, когда мы начали этот вопрос поднимать мэрии, ну, мы как бы это учитывали, что дорога будет асфальтирована, поэтому мы ждали, пока закончится, ну, хотя бы до магазина асфальт, да, уложен. Поэтому, ну, потом, как только в прошлом году, в 2016 году закончилась вот эта асфальтированная дорога, да, мы этот вопрос подняли, да, опять. При этом администрация города Якутска и лично Арсений Сергеевич нас поддержали. Ну, сказали, вот как только будет асфальтирована дорога до магазина, будем запускать автобус. Ну, это обещание администрации города Якутска выполнено. Сейчас население, в общем-то, довольно. Маршрут очень удобный. Он как бы затрагивает 2 рынка, столичный и крестьянский рынок, так, и идет по автодорожной. Отсюда много детей там в школу ходят, студенты, ну, жильцы и так далее. Поэтому вот он нам необходим. Для дальнейшего вот мы хотим вот асфальтировать вот эту дорогу. Вопрос тоже был поднят перед администрацией города Якутска до берега, до сюда, до протоки. И тогда мы хотим продлить маршрут автобуса до берега. Там есть удобный разворот, там много сотов находятся за нами, так, и детишки в школу постоянно ездят. Поэтому нам необходимо довести до Портоки. Ну, как бы, конечно, и будет. Арсений Сергеевич лично он этот вопрос контролировал. Так. Мы этот вопрос, вот как я член общественного совета села Пригородный и председатель инициативной группы являюсь. Поэтому вот мы постоянно вот общались с транспортным отделом мэрии. Я вот уже более 30 лет живу в селе Табага. Ну, пользуюсь очень часто автобусом 101 маршрутом. Мы сейчас очень довольны и рады, что у нас продление маршрута произошло. Раньше была вот эта конечная остановка, а сейчас вот еще дальше на Березовый уходит автобус. И это более 1000 метров, наверное, здесь расстояние. Мы раньше ходили пешком, а сейчас мы так довольны, что автобус ходит до Березовой улицы. Автобусы всегда чистые, приходят вовремя, без опозданий. И даже могут по требованию остановиться около детского сада, чтобы высадить детишек, потому что приезжают дети со Старой Табаги в детский сад, в школу тоже подвозят детей. Мы очень довольны. Раньше такого не было, а вот сейчас спасибо Арсению Сергеевичу. Ну, автобусы ухоженные, чистые стали, теплые, главное, стали. А теплые, да? Теплые. Это зимой очень хорошо ездить. Раньше как-то мерзли мы в автобусах, а сейчас теплые автобусы. А где дополнительная остановка? Ой, остановка дополнительная. Вот дальше туда ехать
Дальше еще самой крайней улицы Березовая. И туда продлили остановку.